Тили-тили-ти-тили-ли-тили-ли-ли. Смотри, в жизни бывают ситуации, когда надо экстренно что-то делать. Вот резко заболевает ребенок, там поднимается температура, или там вор проник в жилье и там что-то украл, или там ДТП случилось, или очень много разных таких ситуаций. Внезапных ситуаций. Да, вот внезапно что-то. По здоровью или по нездоровью. Приговор сказали, онкология, человек даже не догадывался, например. И вот у человека вот он шел в какой-то такой размеренной, своей спокойной жизни, у него все было хорошо или плохо, но он варился в каком-то котле своем, в своем внутреннем мире, и потом хлобысь, и все поменялось. И дальше некуда деваться. И, как правило, в таких вот ситуациях стрессовых у кого послабее психика, вплоть до сумасхождения, да, у кого... Человек теряет самообладание. Да, да, кто-то бухать начинает, кто-то с крыши там, кто-то... большинство в панике выдергиваются, бегут. Врачи, спасите, помогите, связи, знакомые, еще что-то, еще что-то. То есть вот этот вот автоматическое включение в чужую игру. Да, это знаешь, как ком на голову вдруг стяжный, да, бах, и он потом, человек начинает в панике бежать куда-то, и этот ком нарастает еще больше с огромной скоростью. Да. И получается, что у человека чужая игра. И что делать в этой ситуации? Как сказать себе стоп, как остановиться, как. И максимум, что человеку сегодня предлагает психология или психотерапия, это прийти поговорить об этом с психологом, но это не дает результата. Может, какое-то нервное напряжение, где-то возбуждение будет приглажено и переведено в другое русло, но при этом оно останется. Но и при этом вот то, что ты сейчас сказала, к психологу сходить там, да, или это уже после, или во время, когда уже это все, весь этот мир уже подключен, вовсю подключен, да, он живет. И вот то, что предлагает, например, психология экстрасенсорика, это еще работу с собой, да. То есть человек сразу начинает работать со своим телом или с другими людьми, или в его голове он начинает там мечтать, переставлять, двигать, управлять. Но при этом как горело в нем, оно так и продолжает гореть. Да, но самое главное, он становится управленцем вот этой реальности. Угу. Но его внимание по-прежнему не в нем. Оно по-прежнему снаружи. Да. И поэтому все его управляющие маневры будут бессмысленны. Человек об этом не задумывается. Но вот если посмотреть все варианты, которые сегодня есть, как предложение человеку в решении его вопроса, то они все нерабочие. Они все дают какую-то дельту, и в эту дельту еще вкрапляется чужой мир и чужая игра. И ты можешь сыграть в эту игру, в эту, но это все игры не твои, не то, что тебе надо. И единственный вариант, который человека действительно будет разворачивать к себе, это боль. Боль, которая будет человека возвращать, включать мозг, заставлять меняться и так далее. А есть ли альтернатива боли? Угу. Человек никогда не задумывался и вот так логично не приходил к этому. А альтернатива-то в самом человеке. Ну смотри, да, в самом человеке. Но и та же боль, да, как и болезнь, она действительно, это единственный вариант, который, когда ты находишься в чужой игре, и ты в ней плотно завяз, это единственный вариант проживания. Чтобы тебя вытряхнуть из этой игры. Только боль или болезнь. Но единственный ли? А есть самый главный, который человек даже не поворачивается, не разворачивается туда, в эту сторону, потому что там же все горит, там костер, там пылает все. Он даже не подумает сюда повернуться, потушить этот, я образами говорю, да. А это единственный выход, который здоровый выход, здравый, если ты его схватил в самом начале. Да, это выход через инфодайинг. Но смотри, и работа тогда не с телом, не с декорациями, не с людьми, не с ситуациями, а с психикой. А с психикой. И конкретно с психикой. И только перестроив психику, выстроив новую, совсем новую информационную модель, ты через эту модель можешь уже менять декорации, и через эту информационную модель можешь менять тело, потому что именно эта информационная модель будет лежать в основе создания твоего нового мира игрового. Твоего именно, то, что ты хочешь.
И ты знаешь, вот действительно, пройдя экспериментально все это дело на себе, опробовав в разных вариантах, и сейчас, предложив инструментарий людям, я понимаю, что мы бомбу даем. Вот просто невероятную, сумасшедшую. А с другой стороны, знаешь, как обезьянья гранату, с другой стороны, понимаешь, что инструментарий такой, который... Вот, наверное, впервые, да, задумываешься, что человек может себе нанести вред, и потом... Но этот вред проявится в чем? Ну, будут у него киноляпы, да, когда вот хлоп-хлоп, а как такое может быть? Да непонятно, как такое. То есть в любом случае этот киноляп будет работать на то, что у человека будет включаться мозг, и он будет говорить, блин, так это ж в моей реальности это происходит, и я вот здесь вмешался, и здесь вот куска сюжетной линии не хватает. А вот эти моменты, ну, в любом случае не служат развитию. Поэтому, взвесив все за и против, мне понравилось, там в чате уже люди писали про киноляпы, сами мы проживали вот в процессе тренировок их уже не раз, и поэтому это даже интересно, ты знаешь, и как потом будет обратная связь от людей, тоже интересно. То есть выдать это в тренировке, и дальше человек просто скажет, как у него изменилась жизнь, и это возможность изменить жизнь скачком, рывком. Фактически было так, а стало так. Вот последний пример нашей консультации. Да. Видела, да? Да, просто да. Я смотрю и балдею. Да. 3 дня. Да. Вот здесь это та возможность, когда можно вот так. Раз и пошли. И при этом это самостоятельная работа с собой на курсе. Не, в каких-то моментах мы поможем, но ключевое, все-таки человек должен оттренировать психотехническую базу сам. Сам. Мало того, эту базу он должен научиться использовать в самом вот именно в этом экстремальном моменте, когда ком упал на голову, кирпич упал на голову. Да, когда кирпич упал на голову. Да. И вот в этот момент хлоп. Видишь, как здравый рассудок сразу. Хлоп, включаешь, знаешь, как оно работает. Ну, видишь, и тогда здесь надо будет убрать отрыв от реальности, и этому будет посвящен впервые за все время. Да. Мы будем давать блок, как остаться адекватным. Да. Я вообще, когда смотрю то, что мы с тобой сотворили на Филиппинах, я понимаю, что мы даем 2 сейчас сумасшедшие бомбические программы. Я имею в виду эту и страх. И мы готовы в каком-то варианте выжимку предоставить в Москве людям. Но это реально плод нашей работы. Очень многолетний, как итог, как выжимка, как осознание глубины и действительно привязка, абсолютная привязка к жизни. То есть настолько простые вещи и рабочие. Но смотри, сколько людей сейчас нас все меньше понимает. Мы говорим простые слова, они говорят, да, экстрасенсорика, эзотерика такое говорила. Мы уже это слышали. Да. А видишь, с нашего восприятия у нас эти слова подтверждены собственным опытом и знаниями, и поэтому они результативны, и они абсолютно проявлены в жизни. То есть ты говоришь, у тебя это проявляется. А если это не имеет под собой собственного опыта и собственных знаний, и это просто вырвано из контекста, то это просто пустые слова, которые как облачко улетело, и все. Да, как пустышка. И человек воспринимает тогда это как пустышку. И восприятие пустышки. И попытки приземлить эту пустышку, сказав, что «Ой, это же ведические знания» или еще, да, очень много с ведами пересекается. Да, там действительно когда-то люди эти вещи знали. А у тебя собственный опыт есть? А ты прожил эти состояния сознания? А у тебя точка сборки восприятия двигается осознанно? Ты ею управляешь? Или у тебя как повезло, туда и вынесло? Вот и все. Человек давно уже улетел от себя, от знаний. Он все забыл, совсем забыл себя давно. На самом деле все эти знания, они были. Были и многократно уже повторялись, и к ним многократно приходили, их многократно пытались описать и систематизировать. И заметь, каждый раз, когда
появлялись эти знания, появлялись люди, которые их не догоняли, искажали, искривляли, переписывали, перевирали и на этом делали секты. Да. Всегда. Уходили в искажение. Уходили в искажение. А это все на жадность. Потому что включалось эго. Потому что эго, да. А эго очень легко включается, когда человек хватает на жадности это. И, на жадность. Второй день будет посвящен эго. Да, обязательно. Удивительное, и вообще психике. Удивительное дело. Мы обычно, последние, наверное, 2 или 3 года, мы вообще структуру психики так очень мало трогали в работе. Совсем, да. Больше с реальностью работали. И казалось, что, само собой, там это только почистить. И все. А тут перепрограммирование. Тут полностью ты понимаешь, что, мы пришли совсем к другим подходам. И для кого-то эти подходы будут, взрывом мозга. Все очень просто, и в то же самое время все начинается с себя. Казалось бы, ты работаешь там с экстремальной ситуацией, а по сути дела сперва ты выстраиваешь свою психику. И это не про то, что ты там, как ты воспринимаешь эту ситуацию, тогда эта ситуация для тебя объективна. Нет. Эту ситуацию создал ты, и твое дело сейчас ее закрыть и открыть новую на это место, чтобы фильм не прерывался и чтобы убрать максимально киноляпы. Да, и при этом это закрытие и пересоздание, да, это все основано тогда, когда исчезает страх. Да. То есть ты должен именно страх в себе полностью принять. Принять это не значит уничтожить. Принять, а он уже, значит, автоматически аннулируется. Потому что страх невозможно. Без страха человек не может на самом деле жить. Потому что если сейчас просто всем выключить страх, это будет безобразие. Просто рассыпятся все, или как клеточки разбегутся. Я к чему? Почему я затронула тему страха? Потому что у нас скоро и курс страха будет. Да. Так он вытекает из экстрима на самом деле. Да. Это можно было бы дать одним большим 6-дневным блоком. Можно было бы. Но это будет... Но это тяжело. Да. Лучше их разбить на 2 части, на разные осознания, по центру вставить выжимку в Москве. Да. Встречу и выжимку в Москве. В Москве, да. Это как... Это подарок, бонус тем, кто живьем захочет увидеться. Потому что действительно это выжимка. Если бы это была не живая встреча, мы бы этого не делали. Согласись, это невыгодно как минимум, это не имеет значения как минимум для нас и так далее. Но так как это живая встреча, мы встречаемся с людьми, и нам тоже приятно вживую. Да, это все. Нам приятно и нам интересно. Да. Отдать материал интересный людям и сильный материал. Да. Это даже слово такое не то. Это сила, которая... Смотри, это та сила, которая соединяет все в себе и волшебство, и что-то противовес волшебству. Чудо. Чудо соединить. Ум-то чудеса не творит. Да, нет. Я к тому, что эта сила, она та сила, в которой есть все. Потому что это вера в себя. Это вера в себе, вера в себя. Ключевые вещи, на самом деле, когда мы говорим о вере в себя. Угу. Мы же тронем эту тему, опять-таки, прямо на первом дне сегодня. Именно силовую часть. Силовую часть. Видишь, как приходится рвать очень много шаблонов, когда говорят о силе. Человек кто-то про физическую думает, кто-то про духовную, кто-то там про душевную, больше про сострадание, там, служение и так далее. Кто-то эти вещи человек связывает с силой. Кто-то про силу тока, кто-то еще про что-то, про силу притяжения. Но сила человека, по сути дела, это сила создания. Сила сознания в создании. Смотри, когда говоришь сила сознания в создании, и это все ты,
человек начинает ухмыляться и даже не допускает мысли, что он создает все. Ему даже смешно. Ну, ха-ха-ха, я что, Бог, да? Ну, в лучшем случае частичка. И ты, когда на эти вещи смотришь, понимаешь, как человек в мгновение хлоп и становится слабым. Отказ. И этот отказ, он обусловлен религиозными толкованиями, взглядами. Все оттуда идет корнями. Бога вынесли, и все. Ответственность вынесли, и все. И мне так хочется сказать такое слово нехорошее. Вот именно оттуда пошло отупение. Именно это отупение. Да. Я сейчас просто даже не приукрашиваю это так. А то что такое отупение? Это уход человека от себя. То есть сон, засыпание. Ему не надо самому думать. Да. Ему не надо самому действовать. Ему будет так. Переложил ответственность на Бога. И все. И можно теперь и ругать Бога, и хвалить Бога. Да. Что хочешь. Главное то, что это не я. И все. Представляешь? И я за себя не отвечаю, казалось бы. Очевидные вещи. И вот смотри, насколько парадоксально. Очевидно, что нету дома, который построится без человека. Угу. Нету машины, которая создастся или поедет без человека. Да. А на этой земле нет ничего, чтобы существовало бы в сознании человека без его внимания, его наблюдения. Более того, кстати, меня очень сильно все время удивляло, каким образом религия допустила выход в науке квантово-волнового дуализма в науку. Угу. То есть проморгали вот этот вот момент. Не проморгали. Я считаю, что это просто невозможно удержать долго. Просто невозможно человека удержать долго в клетке, образно в клетке. Просто здесь очевидно проконстатирован факт, что сознание человека, наблюдающий, определяет, будет материя, будет квант или будет волна. Да. Корпускула или волна. То есть определение сознания как управляющего, как ведущего, как главного. По сути дела, вот на этом уровне уже Бога затолкали назад в человека. И при этом человек умудрился его не принять. Но смотри, я тебе скажу вот на примере слона. Вот возьми детеныша слона, и, значит, слови там или найди, без разницы, и дай человеку. Человек вешает на него веревочку и растит этого слона. И потом здоровенный слон, ему эту веревочку, он слушается. Он даже не подумает, что она рвется. Вот точно так же с этим волновым процессом. Понимаешь, просто невозможно удержать. А человек уже, казалось бы, очевидно. Очевидно, это видно тому, кто работает с сознанием, кому интересен ты сам. Да? То есть сам себе интересен, и ты идешь в свои знания. Тот увидит очевидное. Да? А большинство как слоны вот эти. Понимаешь, с веревочкой на шее, и поэтому ты ему даже будешь очевидное показывать. Вот что делает религия. То есть человеку, насколько человек помутнен, спит, что ты ему очевидное покажи, а он нет, он не будет даже и близко. Помнишь, как мы сами слышали, продемонстрируйте хотя бы на одном человеке. Да. Ну ладно, уже куча фильмов, и дальше что? Да. Так вот, очевидно, человек не виден, он не способен, слеп, он не способен это видеть. Да. Потому что в нем глубоко сидит этот страх, который выбил его из себя, и он с этим согласился, ему удобно человеку стало выносить ответственность. И все вот очевидное и невероятное, да? Ведь действительно все, что мы видим, абсолютно все, что видим, все существует благодаря человеку, благодаря созданию, рукам человека. Все создает человек. И рукам, и сознанию. Абсолютно все. И сознанию, и рукам, да. Но я просто про сознание, это уже надо человек уже более проснувшийся. И тело, очевидно, что оно в сознании создано. Да, конечно. Но видишь, так классно в зеркале вынести ответственность, сказать, это ты такая, это ты такой. Это вот родители виноваты, это еще кто-то. Это, кстати, я увидела буквально недавно
Помнишь, когда мы были на Филиппинах, я тебе сказала, там есть один психолог, который там разогнался и начал хаять родителей, там, ну, на этом зарабатывая деньги, на родительско-детских отношениях. Вот. И я не выдержала и написала грубо, что его надо лишить диплома за то, что он выносит ответственность на родителей. И мне сейчас подбросило несколько роликов, он полностью сидит, разговаривает нашими словами. Потому что он сидит у нас на стриме. Но для этого надо было пнуть ногами и показать, что ты делаешь. Вот что ты делаешь, ты мозги включи, у тебя же они есть. И только тогда человек так хобана разворачивается, точно, а зачем я выношу на родителей? Зачем я вот это делаю? Вот так каждый человек, вот когда его лично возьмешь и дашь под жопу, вот тогда он включает мозги. А не так каждый. Нет, он спит. Даже не каждый, все равно. Все равно не каждый. Это так же, как этот психолог. Это вот смотри, я на образах, да. Это человек, который, вот он словил ниточку, да, потому что психология, ему интересно. Но он не заметил, как начал уходить в искажение. То есть в сон уходит. Ты написав, так раз его, знаешь, как разбудило. И не туда идешь. Он так хлоп и точно. А почему он это почувствовал? Потому что ему это интересно, психология. И поэтому он услышал. А в большинстве случаев люди не слышат. Ты их тряси, ты их буди. Бесполезно. Так же, как мы очень часто с тобой, когда там задают вопросы нам люди, да, есть же у нас такие, которым ты отвечаешь много раз. Мы отвечаем одно и то же практически. А человек не догоняет. И получается, ты его вот держишь все время на своем ресурсе за счет того, что он пишет, ты ему отвечаешь одно и то же. Он опять пишет, ты отвечаешь, да? То есть человек вот тупо, как паразит, сидит и не хочет двигаться, развиваться, близко даже слышать. А ведь каждая наша консультация или каждый наш ответ тот же на вопросы и ответы, когда мы на стримах по понедельникам, да, они же все в яблочко. И стоит только лишь не отбивать, а сесть и задуматься над ответом, да. И самое главное, что у человека есть после этого 2 недели. Вот после консультации, приблизительно 2 недели, там плюс-минус. И после вопроса-ответа, да, у него есть, как знаешь, человек шел и так раз остановился. Вот у него есть время на подумать и развернуться к себе. А далеко не каждый. Вот смотри, после консультации фактически даже самые сложные случаи, вот даже шизофрении, люди повыходили, уходили с лекарств. Да. Но из зависимости то же самое. Но при этом, когда они начали уже выходить? После где-то многократного, многократного во всяком случае, общения. Они шли. Да, потому что болела. Понимаешь, болела. Вот она боль, она необходима человеку. Без боли человек исчезнет. Боль – тот инструмент, который просто... Плетка. Это называется плетка. Тот инструмент, который приводит в чувство. И ты знаешь, из того, что вот все-таки человек сам, он будет идти, но очень важно смена среды обитания человека. Но заметь, во всех случаях, даже вот в этих самых сложных, казалось бы, вот особенно вот недавний случай, помнишь, когда мы говорили, что выход ребенка надо освободить от матери, и там шла такая история не очень. И видишь, как мать-то не могла его сама покинуть, но через больницу покинула. Ушла в больницу и пришлось покинуть. Ушла в больницу, и все хорошо. А дальше другая жизнь. Все равно становится понятно, что когда-то надо разделиться, когда-то. И перед этим случай, когда выход из болезни идет через смену среды обитания. Так или иначе это будет, так или иначе этот шаг надо. И это опять-таки про силу. И смотри, для человека это тоже экстремальная ситуация. Ну как это? Он же на таблетках, он же шизик, он же больной, он сам не сможет. Прекрасно без тебя, прекрасно без таблеток. И пошла своя классная, здоровая, новая жизнь. Все. Смена среды обитания. Отпусти, да? Отпусти. Дай шанс. Да. Окунется в говно, окунется. Он встрепенется. Он зато резко окунется в это говно, начнет захлебываться, и появляется возможность всплыть, да. Но видишь, не все готовы к такому.
И смотри, насколько все случаи, казалось бы, внешне, ну вот последние несколько наших клинических случаев внешне выглядели одинаково, да, казалось бы, давай, одна и та же клиническая картина. А на повестку дня совершенно разная работа, и на повестку дня везде смена среды обитания, везде. Да, а вот среда обитания человеку сложно, конечно, это... Ну, заметьте, у них так сложилось, случайно, да, Бог послал. Да. Вот пришел он с Юпитера к ним и говорит: посылаю тебя полежать в больничке, еще где-то еще, и ты вынужден, казалось бы, ну так сложились обстоятельства. Вот они как-то так взяли и сложились. Но при этом, смотри, она же ведь до последнего мать пыталась, то есть ей угрожает жизнью уже угроза ей жизни, ее жизни, а она готова была перечеркнуть это, наплевать и остаться. И когда мы ее припечатали, показали вот так и так, она вот до нее дошло. Зато молодец, и сама здорова пошла на поправку, и сына отпустила. Да. Балдеют в таких случаях. А вот последняя И тогда медицина нужна, чтобы хотя бы вот таким образом помочь человека. Вернуть его к себе. От чужой мира чужого. Отлепить от сына. Да. Это кайф вообще. Через боль. Все через боль идет. Не, ты знаешь, вот смотришь эти фильмы, эти жизненные фильмы, это настолько интересно, это настолько увлекательно, я настолько кайфую от нашей работы. Да. Вот просто. И видишь, это же полностью смена реальности. Причем эта реальность, наша-то реальность остается нашей, но в нашей реальности проявляется другая реальность этих людей, и она управляемо проявляется другой. Вот это... Видишь, это получается, для нас это сон во сне. Да, для нас. То есть в нашем сне мы допускаем вот такое развитие событий. И когда мы его допускаем, оно происходит, потому что наше сознание создает для нас фильм. Мы свой фильм моделируем. Не эти люди отдельно, а мы отдельно. Эти люди в нашей реальности проявились, изменились, начали быть счастливыми и не ушли из нашей реальности. Дальше мы же не отслеживаем их жизнь. Живут, ну, кто-то там через 3 года, через 5 выходит, опять пишет благодарность, опять там что-то. Или встречаемся в Москве, обнимаемся, и это приятно, да, потому что понимаешь, что человек стал счастливым, полноценным, целостным, и он действительно играет свою игру и кайфует. У меня дочка спрашивает, говорит: мама, говорит, откуда ты могла знать вот это про человека там? Или откуда ты знаешь, вот как он сейчас поступит? Или откуда ты знаешь, как оно будет, да, когда вот что-нибудь она там спросит у меня, или просто какая-то ситуация, и я говорю: ну это вот так будет. У этого человека то-то и то-то. Она говорит: откуда? Я говорю, а я объясняю, я говорю, потому что это автоматический сценарий, и ты просто знаешь, что других вариантов не может быть, когда одна извилина, это прямая. Да, станок штампует, там, и у него запрограммировано штамповать там какие-нибудь там эти болты, он будет болты делать. Другой будет делать шайбы, то будет шайбы. И ты просто уже знаешь, что тот, который шайбу выпускает, он не выпустит болт. И он выпускал шайбы. Поэтому это вот все об этом же. То есть автоматически. И поэтому я очень хорошо понимаю, как построилась астрология. Как построилась нумерология. Я это все, хиромантия та же тоже, туда же. Это все просто элементарно, просто на автоматическом. Потому что человек живет автоматически. Вот запрограммирован. И ты знаешь, вот такая ситуация, ты знаешь, как она разовьется. И при этом, если эта ситуация случилась у человека, ты понимаешь, что было до этого. Потому что по-другому, ну никак. Мне сегодня попало интересное видео. Психолог, какая-то именитая психолог, но я не слышала такой, я вообще с людей не знаю, но такая вся на понтах. Она очень старательно объясняла моменты, связанные, почему мужчина изменяет женщине. Угу. И почему браки там после 20 лет разваливаются на изменах мужчин. Угу.
И, конечно же, она рассказывала про какой мужчина занятой, как он строит, как он все в дом несет, как он старается, и как в какой-то момент он чувствует себя ненужным там, и так далее. То есть все внимание ее было на мужчине. И ты знаешь, меня взяла ржачка. Вот это вот такая же история, как и с родителями. Но с хера ли ты пристебалась к этому мужику? Он вообще ничего не решает. Есть самка, которая выгнала, и есть самка, которая захотела взять чужое. Вот разговор идет между вот этими вот двумя. А все остальное... Между двумя яйцеклетками. Между двумя яйцеклетками. Они, сперматозоид. Да, они определяют, где сперматозоид останется. В той или в той. А сперматозоид вообще сам ничего не решает. Вообще. И вот смотри, скажи такое чеченцу. Но ведь это правда. Сперматозоиды. Ну, один пытается 4 яйцеклетки оплодотворить. Понимаешь, вот смотришь на эти вывертыши. Дракоши такие. Дракоши, блин. У меня сперматозоид какой-то мутант с 4 головами. И членами. Но суть-то остается сутью. Если мы берем так, как оно по природе, так, как оно работает действительно в сознании, то наведи вот в этих вопросах порядок, и ты будешь иметь проявленный результат. Это точно так же, как и с родителями. Выведи в благодарность, наведи в своей башке порядок, возьми ответственность, и ты будешь иметь результат у себя. Тебе не нужна будет боль, тебе не нужна будет эта боль и страдания для того, чтобы это увидеть. Точно так же и вот в этих вопросах. И ты знаешь, а вот глядя на этого психолога, я так к себе задаю вопрос. Ну вот я вижу эту херню сейчас, да, пустую вообще. А зачем мне это? И я в какой-то момент до меня доходит. Вот у нас есть я, да, есть зеркало. Вот мы на зеркало сразу выносим как не я. А если мы посмотрим на зеркало как я и зададим вопрос, для чего мне, да, зачем я вот раздвоилась сейчас для себя, то вдруг оказывается подоснова значительно интереснее, да? Подоснова настолько интереснее. Эти все вещи ты можешь использовать в работе, использовать в игре, использовать потому что это ты, это твоя игра для себя. И нет ничего лишнего. И нет ничего лишнего. Да. И абсолютно все можешь использовать. Да, и абсолютно все, и на каждом этапе есть абсолютно разные варианты использования, да? Абсолютно. Кстати, это то же самое, что мы сегодня в первый же день не будем давать. Вот это варианты адекватного восприятия своего зеркального отражения. Когда ты знаешь, какой инструмент под что заточен у тебя. Потому что это твой инструмент. Это твой инструмент. Потому что иначе ты не будешь управлять реальностью, если это не ты. Да. Но при этом, да. И при этом, смотри, этого психолога слушают, это мы так ее услышим, да, а слушает кто-то и берет этот однобокий вариант и тупо действует. Сегодня я тоже, например, написала там одной, когда она написала, значит, не написала, а в ТикТоке она начала учить, как общаться с мужчиной, чтобы от него иметь подарки. Я говорю, и она там, значит, похвалить его, потом сказать, ну вот это мне нужная вот такая штучка, и ой, я так благодарна тебе, что ты мне эту штучку купил, да? И я написала, ну вот и хорошо, обучили лжи и манипуляции, а любовь где? Понимаешь? Но при этом кто-то слушает, и оно же действительно вот для кого-то это то, что прям вот необходимо было какой-то девочке, это там, такое женщине. Обесценивание себя. Это просто обесценивание. Но человек на каком-то этапе, ему надо этот пройти путь, вот этот, когда попрошайничество, ну, для меня это попрошайничество, да. И унижение как для женщины, то есть обесценивание полное, служение мужчине. Когда, если есть служение, это значит уже есть авторитарность, это уже качели, это уже боль.
А когда на равных, это совсем другая песня. Это уже об искренности, это уже о любви, о целостности. И когда женщина обучает женщин манипулировать, то она считает, что мужчины тупые и глупые, да, и она такая умная, но при этом она совсем даже и близко не осознает, что она обесценивает себя. И на самом деле... И наоборот, на самом деле, по парадоксу, она кто ниже тупой? плинтуса. Да. Кто тупой? Да, да. Так работает парадокс, и так работает игра. Видишь, когда ты видишь сразу суть, Да. тебе легко это развернуть и показать человеку. И тогда легко выключить болезнь. Ведь болезнь не дана человеку, чтобы он это увидел. Да. Не видит, Так ну же вот. больно, а он не видит. А когда ты развернул, показал, человек увидел, хлоп, и нормально. И все пошло по-другому, и жизнь пошла по-другому. Ты знаешь, по поводу наших консультаций, вот ты когда говорила, еще там в середине, у меня такая мысль мелькнула, кстати, за все время мелькнула в первый раз, когда вдруг так, пока есть возможность, их скоро не будет. Угу. Их скоро не будет, потому что нам это не надо. Потому что те мысли о нашем движении вперед и о том, что нам надо, да, они немножко другого порядка. Да. И вот сейчас эта мысль Просто... так пришла, я понимаю, это вопрос времени, когда мы уйдем с горизонта, и будет совсем другая игра. Да. Как знаешь... Это про силу внутри. Когда ты ее осознаешь, и ты видишь, что ты можешь проявить все, что угодно, то нет смысла в этом. Нет смысла. И идет тогда полное принятие. Вот как я сейчас рассказываю, что каждый на своем месте. Это его самый лучший выбор. Да. Жить, болеть там, или страдать, или служить, или манипулировать, да. И ты понимаешь, что это его выбор. Но у нас уже будет совсем другая история. У нас уже игра. То есть принятие этого мира, а создание другого своего, в котором другие будут позиции. Другая игра. И другая игра, и консультации исчезнут такие, будут другие. Либо это будут не консультации, а будет другой интерес какой-то. Другой интерес. В том-то и дело. Я когда вижу, как быстро сейчас проявляется то, что мы то валим, интереснее становится другое. то интереснее становится другое. А и вы, это... да, живите. А ведь такая всегда... возможность на самом деле. А ведь всегда были те люди, которые могли, и которые не стояли на пьедестале, а были где-то там, за шторкой. И это хорошо. Сегодня у людей есть возможность действительно прикоснуться к знаниям и понять, как это все происходит, где происходит, как Знаешь, это внутри происходит и так сегодня далее. есть возможность у людей вернуть свою силу в себя. Да. Вот она есть. Да. А сила возвращается через экстрим. И Да. вот этот экстрим, причем смотри, 3 дня курса отдельно разложено здоровье, отдельно разложены деньги, отдельно отношения. Почему? Потому что это 3 самые важные параметра, организующие мир человека, как эго, ум и высшее я. По этим же принципам перестройка психики своего мира, и после курса ты можешь иметь вообще другую жизнь. И человек не понимает, что это шанс 1 на миллион, выигрыш в лотерею. Да. Так. А у нас словить кайф. Кайфуем. Кайфуем.